А ежи. Спасибо большое за донат. Смотрим твой видос. Ты нахуй это закинул, блядь? На всякий случай осуждаю. Блин, вот это то, что мне не нравится в некоторых немецких гимнах. Это вот что иногда звучит как лай собак. Типа не потому, что язык такой, а потому, что у них именно, блядь, гимны такие. Но у них, по крайней мере, есть очень веселые песни иногда, которых, мне кажется, не хватало, типа, советской музыки того времени. То есть какой-нибудь очень такой веселый боевой гимн, чтобы вообще, чтобы не душня была, а чтобы... Ну, чтоб не стыдно было. И так далее. Гимн рабского чего-то. Хуй пойми вообще. Новый гимн Украины. Не знаю, они везде были черкнуты. Drum wird ihn kein anderer befreien. Es kann die Befreiung der Arbeiter nur das Werk der Arbeiter sein. Das ist nice. Обездюлиться и обхуиться. Смотря что такое обхуиться. Вот послушали такую вот музыку. Почему она, я не знаю. Ну ладно, начало стрима многообещающее.